А Я что пишу. такое черное вот это у вас означает? Это показано как смерть. Что ожидает, если не будет лекарства? Люди Из надписи, смерть. да? Да, просто смерть, просто тем, темнота. Мы собрали здесь э, по следующей проблемы. В этом году в Украине не были закуплены э, лекарственные препараты э, за деньги госбюджета, которые закупаются по всем э, государственным программам. То есть для лечения больных э, неизлечимыми заболеваниями, такими как онкозаболевания, муковисцидоз, больные, которые находятся на гемодиализе, ВИЧ, СПИД, туберкулез, гепатиты. То есть если препараты закуплены э, не будут, то люди обречены просто на умирание. Э -э, вот вот эту проблему вкратце собрала нас здесь. Мы пришли сюда, э -э, мы понимаем, что на уровне города мы эту проблему не решим, но мы пришли сюда, потому что ну, мы не пойдем под детский сад или, например, под школу. Мы пришли туда, где собирается власть. Мы пришли с такой целью, чтобы потребовать от правительства ну, закупить препараты, провести тендера и закупить препараты. Три недели назад, я ценю. Э -э -э Удовлетворил Сал... Салютина, Руслана Салютина, который занимался закупками, и отстранил от должности Олега Мусия, который был министром здравоохранения. И пообещал в трехнедельный срок провести все закупки, все тендера. На сиденье не закупил. Поэтому ситуация такая, что если таблетки куплены не будут, но ну, лекарства, которые нужны для этих больных, то мы получаем такую картину. Люди, с одной стороны, не смогут самостоятельно за свои деньги купить, потому что большинство этих препаратов, они просто не продаются в аптеках. Они целенаправленно закупаются за деньги государственного бюджета. Есть препараты, которые можно купить в аптеках, но цена этих препаратов, она ну, для обыкновенного ну, среднестатистического украинского гражданина, она просто неподъемная. Поэтому люди просто будут обречены на то, чтобы просто умирать. Мы прекрасно понимаем и отдаем себе счет, что в стране тяжелое время, что сейчас идет война. Но от этого не должны страдать люди, которые ну, болеют вот такими болезнями, которые не в состоянии о себе позаботиться. Правительство находит возможность ну, покупать какие-то другие вещи. Мы не понимаем, почему тендера не проведены. Или под кабмином, это будет под областными державными администрациями, которые ну, находятся по всем областям, и как бы создать вот такую волну припечка. То есть это по всей Украине. Да, это всеукраинская акция. Проводит ее всю украинская сеть людей, живущих в СМИ и ЮКАП.